Всем привет! Сегодня готовим вкуснейший дачный пирог из творожного теста с яблоками и черешней. Приготовить его очень просто, а выглядит он фантастически. Такой пирог очень удобно нарезать порционными кусочками. Оп! Посмотрите, какой замечательный получился! Каждый кусочек получается как отдельное пирожное. Я сейчас разрежу, чтобы вы посмотрели, какой этот пирожок внутри, именно внутри, с яблоком. Посмотрите, как это здорово! Внизу получается нежный слой теста, который пропитан сладким сиропом от яблока и черешни. Потом черешня, половинка яблока и опять нежный слой теста, который здесь уже более хрустящий. И для того, чтобы приготовить этот замечательный пирог, нам понадобится сделать творожное тесто. И для него мне понадобится 300 грамм муки, 300 грамм творога. Творог у меня домашний. Как сделать творог дома, вы можете посмотреть у меня на канале. Я оставлю ссылочку под видео в описании. Также мне понадобится 230 грамм сливочного масла, хорошо замороженного. Я его только что достала из морозильной камеры. 70 грамм сахара, 11 грамм разрыхлителя для теста, 1 яйцо, щепотка соли и 1 чайная ложка экстракта ванили. Можно заменить ванильным сахаром, либо ванилином, только ванилин берите на кончике ножа. И для начинки мне понадобятся яблоки. Их количество зависит от размера яблока и от размера противня. У меня вот такие небольшие яблоки и противень размером 22 на 32 сантиметра. Мне понадобится 6 вот таких небольших яблок. Также мне понадобится черешня, можно использовать вишню или орехи, в принципе, то, что вам нравится. Немного еще сахара, примерно грамм 20-30, это зависит от того, насколько кислые у вас яблоки. И немного корицы, примерно 1 чайная ложка. В миску я просеиваю муку и разрыхлитель для теста. Муку я всегда просеиваю для всех изделий из теста. Тогда они получаются очень вкусными. В муку я добавляю соль и добавляю сахар. Все хорошо перемешиваю. И сейчас на крупной терке я буду натирать сливочное масло. Масло окунаю в муку и натираю. И вот так вот его слегка перемешиваю с мукой. Масло обязательно должно быть замороженное, тогда оно хорошо натирается на терке. Я натерла все масло, и теперь его мне надо перетереть с мукой, чтобы получилась такая однородная крошка. Вообще рецепт этого творожного теста очень хороший. Я с похожим тестом делала рогалики, очень вкусные, с джемом. Но там тесто я делала не сладким, так как рогалики получаются со сладким джемом и очень хорошо. Здесь в тесто я добавляю сахар. Теперь сюда добавляю творог. И тоже теперь хорошо перетираю творог с мукой и маслом, чтобы все хорошо равномерно распределилось. Кусочки творога, чтобы были мелкие, растирайте их руками. Вот до такого состояния примерно. В отдельную пиалку я разбиваю яйцо. Добавляю сюда чайную ложку экстракта ванили и яйцо разболтаю. Если вы добавляете ванильный сахар либо ванилин, добавляйте их в муку вместе с сахаром.
Делаю небольшое углубление и вливаю. Начинаю замешивать тесто. Тесто сильно вымешивать не надо. Мне сейчас просто надо хорошо все соединить в одно целое. В процессе вам может понадобиться чуть больше муки, так как это все зависит от того, насколько влажный у вас творог. Все соединяю в один ком. Действовать надо довольно быстро, чтобы масло не успевало сильно растаять. Тесто должно быть мягким, но вместе с тем не слишком липнуть к рукам. Вот я чувствую, что у меня тесто немного липнет, поэтому я сегодня добавлю немного муки. Я подсыпаю немного муки и продолжаю вымешивать тесто. Я добавила буквально совсем чуть-чуть. Вы тоже смотрите по своему тесту, сколько муки вам понадобится. Итак, посмотрите, какое тесто в итоге у меня получилось. Оно вот такое очень нежное, мягкое. Видите, но оно не пристает к рукам. И сейчас тесто я разделю на две равные части. Вот так рассоединяю. Подкатываю каждую часть вот в такой шар и слегка раздавливаю в лепешку. Отправляю в чистый пакет. И вторую часть теста подготавливаю точно так же. И сейчас тесто я отправляю в холодильник минимум на 1 час. У меня прошел примерно час, и перед тем, как раскатывать тесто, я подготовлю начинку. Для этого у яблок я сейчас удалю сердцевину. Посмотрите, я удалила сердцевину, и сейчас яблоко разрезаю пополам. У меня получается вот такое яблоко, видите? Яблоки у меня небольшого размера. Если у вас яблоки большего размера, их можно разрезать на 3 части. Удаляю сердцевину я вот таким приспособлением. Очень удобно. И сейчас еще я вот такой ложечкой вырежу здесь в середине углубление. Сделаю его побольше, чтобы сюда поместить черешню. И точно так же сделаю во второй половинке и поступлю так со всеми яблоками. Подготовлю их. Если у вас нет такой штучки, конечно, можно вырезать ножом или ложкой. Тоже будет очень хорошо. Чтобы яблоки быстро не темнели, видите, они у меня такие классные, что темнеют сразу. Я слегка их сбрызну лимонным соком, совсем немного. Просто, чтобы они сильно не темнели. Чуть-чуть выдавливаю и сбрызгиваю. И лимон, у меня, кстати, в моем случае это лайм, придаст даже очень интересный вкус яблокам. Они и сладкие, и вместе с тем будут с такой приятной кислинкой. И сейчас мне надо удалить косточку из черешни. Конечно, есть специальные такие приспособления, но я буду делать это при помощи обычной китайской палочки. Просто палочкой буду продавливать. Сначала делаю дырочку и продавливаю косточку. Видите, она у меня прям вылетела. Получается уже черешня без косточки. Точно так же можно делать и с вишней. Ну, как вы понимаете, конечно. И так я делаю с 12 черешнями, потому что у меня 12 половинок яблок, и мне понадобится 12 черешень. Я уже подготовила всю начинку, и теперь можем раскатать первую часть теста. Стол я подсыпаю мукой и выкладываю сюда тесто.
И сейчас сразу же тесто я не буду раскатывать. Я дам ему немного согреться, и я его немного обомну, так как тесто после холодильника будет таким крохким. А мне надо, чтобы оно было эластичным, чтобы я его могла спокойно перенести на противень. Если вы сразу после холодильника начнете раскатывать тесто, оно просто сломается. Поэтому я его вот так вот еще слегка обминаю. Тесто я слегка обмяла. Видите, оно стало более мягкое, эластичное. Подсыпаю опять стол мукой и выкладываю сюда тесто. Сверху подсыпаю мукой и раскатываю в пласт. Сейчас тесто получается очень легко раскатывается. Обязательно подсыпайте мукой, чтобы тесто не прилипало. Быстро раскатываю, чтобы тесто не таяло. Тесто я раскатала, как видите, как раз больше размера противня. Противень я застелила пергаментной бумагой и смазала растительным маслом слегка. Подсыпаю немного теста мукой, для того, чтобы намотать его на скалку. И легче так мне будет его перенести на противень. И аккуратненько раскатываю. Теперь тесто расправляю по всему противню. Аккуратно. Вот так. И чтобы получился бортик. Смотрите, я разложила тесто. И сейчас я разложу сверху яблоки, чтобы просто посмотреть, как они у меня лягут. Вот так у меня получается с этой стороны надо выкладывать. Это именно надо сделать для того, чтобы потом удобно было все быстренько наполнить. Вот, они у меня отлично помещаются. Вот так. Между ними должно быть небольшое расстояние такое, чтобы туда потом зашло тесто. Я беру каждое яблоко, наполняю его сахаром, присыпаю слегка корицей и внутрь отправляю черешню. Как бы черешней закрываю сахар. И вот так вот аккуратно переворачиваю. Переворачиваю на тесто. Точно так же поступаю со следующим яблоком. Кстати, намного удобнее, конечно, смешать сахар с корицей сразу и засыпать именно сахаром с корицей. Засыпаю сахар с корицей и закрываю черешней. Я сейчас точно так же обмяла второй кусочек теста, как и первый, и быстро его раскатаю в такой же прямоугольный пласт. Второй кусочек теста я раскатала чуть длиннее, так как у меня именно тесто должно попасть именно в выемки между яблоками. Подсыпаю его мукой сверху, опять наматываю на скалку и переношу сверху на пирог. Аккуратно раскатываю тесто. И теперь тесто я прямо вот так вот, начиная с середины, подправляю, чтобы тесто зашло между яблоками, хотя бы чуть-чуть. Вот таким образом. Вот так. Этот пирог, в принципе, очень простой, но получается очень красивый. И сейчас края теста мне надо аккуратно защипать. Итак, посмотрите, я уже закрыла края у пирога, даже помогла себе где-то вилочкой, поджимала края, чтобы все плотненько закрылось. И здесь у меня желток, я его разбалтываю, и этим желтком
смажу сверху пирог, чтобы он получился румяным. Посмотрите, какая интересная форма у пирога получается. Внутри яблоки. Красота. Сейчас мой пирог я отправляю в хорошо разогретую до 190 градусов духовку. Примерно на 50 минут. Мой пирог полностью готов. Пекся он ровно 45 минут. Вы, конечно, тоже смотрите по своей духовке, сколько времени вам понадобится. Сейчас пирог я оставляю остывать прямо в форме. И вы не представляете, какой у меня в квартире сейчас стоит аромат. Выпечка, яблоки, корица. Мой пирог остыл, и сейчас я его украшу слегка сахарной пудрой. Посмотрите, это что-то невероятное. Такой красивый. В углубление можно положить черешню и немного мяты. Посмотрите, какая это красота. Я сейчас прямо здесь разломаю кусочек пирога, так как у нас все-таки деревенский вариант такой красоты. Посмотрите, какое здесь нежное тесто. Внутри яблоко, которое очень здорово пропеклось. Получается такое печеное сладкое яблочко. Нижний слой теста просто пропитан всеми этими сиропами. И как это все пахнет, потому что здесь корица, яблоки, черешня. Это просто великолепно. Конечно же, мне не терпится попробовать этот пирог. Друзья мои, этот пирог – это что-то невероятное. Вы такой еще не ели. Он такой вкусный. Здесь вот все очень хорошо сочетается. Это нежное творожное тесто, оно просто тает во рту. Особенно этот нижний слой, который такой пропитанный сиропами сладкими от яблока, от черешни. Корица здесь. Это просто божественно. Обязательно приготовьте такой пирог. Я уверена, он всем понравится. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Люда Изикук Позитивная кухня, оставляйте ваши комментарии и, конечно, делитесь этим новым видео с вашими друзьями. Всем пока!